Мы вызываем Александра Григорьевича Чучалина, тогда он был главным пульмонологом управления делами, и он с пациентом разговаривает, а пациент возмущается: дорого, и вообще не хочу, и не буду. Он говорит: да, да, говорит: а дети есть? Он говорит: сын. А сколько лет? Говорит: 7. Ну, говорит: да, извините, годам к 12 может быть сиротой. Ну, как-то так мужчина слегка задумался, мягко выражаясь, да, говорит: ну ладно, посплю я с вашим аппаратом.